Опять зовет достать, читать, читать.
Первый раз пришли мы в школу. Первый класс. Все для нас сегодня ново. Все волнует нас сейчас. В большой и светлой школе для нас открыта дверь. Мы все пришли учиться. Мы школьники теперь. Первый раз иду я в школу. Первый раз несу портфель. Открываю смело книжку. Ученик уж я теперь. У меня сегодня праздник. Не бывал лучше дня, потому что первоклассник называют все меня. Праздник солнечный, веселый, сердце радостно стучит. Ученик начальной школы, это здорово звучит. Была я еще вчера просто ребенком, ничего не поделаешь тут. Называли меня дошкаленком, а теперь первоклашкой зовут. Не буду я лениться, все буду успевать. Хочу я научиться читать, писать, считать. Теперь ты жизнь другая наступит у меня. Ой, мама дорогая, какой же взрослый я. Наш первый самый-самый звени-звени звонок. Домой идите, мамы, пора нам на урок. Все науки покорим, а за праздник этот классный всем спасибо говорим. Всех присутствующих на празднике. Здравствуйте, дорогие ребята! Читаем указ, он написан для вас. Все с сегодняшнего дня в классы допускаются. Все уроки в 8:30 начинаются. И большим, и маленьким, худеньким, и толстеньким, грустным, и веселым, с веснушками и без. Приказано учиться, чтобы было чем гордиться. Здесь даже подпись есть «Королева знаний». Встречайте королеву знаний! Дорогие ребята, учителя, родители, гости, мое королевство все любят и чтут. В моем королевстве науки живут. Помощников моих вы видите тут. Их, как вам известно, магистрами зовут. Сейчас я со своими помощниками посвятить первоклассники наших маленьких новых учащихся. Праздник непростой у вас. Он бывает только раз. Мы сегодня принимаем первобранцев в новый класс. Все начинается со школьного звонка. Мечта, наука, дружба. Что хотите? Дорога к звездам, тайны океана. Все это будет, поздно или рано. Все впереди, ребята. А пока... Дорогие ребята, закройте все глаза. Все за руки возьмитесь и вперед устремитесь. Вас, первоклассники, я посвящаю. Отличных успехов в учебе желаю. Мои магистры прикоснутся к вам своими волшебными палочками. И все ваши желания, которые вы сейчас загадаете, в будущем обязательно исполнятся. Читай, Тимур.
Тимур, Тимур, кино про тебя. Thank you.
Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра, иди.